Думаю, сейчас меня возненавидят все мои заказчики, но кондитеры, скорее всего, очень даже полюбят. Дорогие кондитеры, перестаньте продавать свои изделия так дешево. Обычный бенто-торт с надписью и такой вот бенто-торт в стиле ламбет, они не могут стоить одинаково. И дело ведь не только в том, что тут есть дополнительный крем, который тоже стоит денег. Вы на эти узоры тратите дополнительное свое время, дополнительные кондитерские мешки, а еще тут не обойтись без специальных насадок. Поэтому, кондитеры, обращаюсь к вам. Цените себя, свое время и свой труд. Ставьте адекватные цены.